Вот какой у нас потолок. Что заливало постоянно это все надо. Не все, а половину ободрать быстренько. Да, вот видите, какая у нас тут красота. Что делать, я не знаю. Я бы лично, допустим, натянул бы сюда натяжной потолок и не мучился. Все. Да, и не занимался ерундой. Потому что тут просто кирдец. Да. Дом очень старый. И все тоже очень старое. Так что как-то вот так. Подписываемся, ставим лайки и не забываем, что у мастера золотые руки. А жевжиком и всей остальной шушере вот так.